Поехали. Здравствуйте, мы работники 25 цеха Уралхимпласта, что является восточными чистыми сооружениями. Хотел сказать о том беспределе, который творится у нас в данном цехе. Начальник цеха Марочкин Павел Николаевич э, не выплачивает нам работы с 2012 года. Эти данные аккордные работы были выполнены в период с 2012 по 2014 года там это все вырезать так ну мы хотим еще сказать что про его поведение которое он здесь это вот пьянки все это его все покрывает гришин сам директора и директор сам этот э, воробьев, дмитрий, воробьев воробьев дмитрий борисович это да, да, генеральный директор алхимпласта покрывает все его полностью Полностью его беспределы все. Ну давай, поехали. То что, пьянка уводит, То, что э, пьянки постоянно у него происходят в бане, попойки. Э, простому э, коллективу, чтобы допроситься пойти, пойти помыться в баню, нужно очень много пройти инстанций. Вот, а сам Павел Николаевич пускает туда кого не попадя. В гараж не пускает э, тех людей, у которых свои собственные машины чтобы они поставили на время смены а другие Или люди имам. постоянно ставят туда машины на ночь приезжают туда мыться Объясни, почему? это видимо происходит за определенную плату Нет. Нет? то что мы нас почему не пускают потому что мы если бы он подали на него в суд вот он сам вот так Газетка. мы это подали почему? в суд за то что нам не выплачивают аккордные работы После первого заседания суда на нас было оказано сильнейшее давление. После, э, и было дано указание сверху, чтобы ту стесарную группу, которая попыталась поднять бунт против начальства, убрать любым способом. То есть под любым предлогом, под, по, по, чтобы были или сокращены, или уволены по какой-либо формальности. Как еще там? Ну вот, Еще Но я хочу сказать насчет культуры производства. Он сам об этом говорил. Но какая может быть культура производства, если он женщины, которая был старше его, чуть ли не два раза говорит ей ты. Да и мне тоже говорит. Вот человек, которого он принародно обругал, назвал дураком, а на каком это все основании. А, да, это было при людях сказано. Человеку уже почти 80 лет, вот, а, не 80 лет. Да, человеку почти 70 лет, вот. И а, а сам начальник является младше его как минимум в два с половиной раза, вот. И он ему сказал, что он дурак при людях, при подчиненных, что вообще является грубейшим нарушением норм, вообще этических норм всяких. Что еще? Вот, то, что утилизация идет на это. Вот. Да. да. Здесь вот сейчас вот, вот, вот это вот сзади нас карты. Отсюда самые отходы производства отсюда. Возятся остатки. У нас вот там дальше поле, за территорию у леса вывозятся эти отходы. Утилизируются. Они должны, они должны утилизироваться. Они не утилизируются, а просто вывозятся. Это же отходы радиоактивные, там вся таблица Менделеева, наверное просто в чистое поле речка Тагил. <звук> речка Тагил. А, ну, я понял. А, их вывозят эти радиоактивные отходы в чистое поле и рядом выкидывают с рекой Черная Катаба, которая втекает в реку Тагил. Вот. А там действительно находится вся таблица Менделеева. Вот. И при плохом экологическом, при самом негативном последствии могут быть заражены сотни тысяч людей. Ну что не считаю на это? что еще? Никакой технической базы. Ну, это само собой нет. Оборудование, которое есть в 25 цехе, оно еще с советских времен, с 70-х, 80-х годов. И оно не менялось уже 30-40 лет. На все наши просьбы, чтобы... Поменять оборудование и улучшить, чтобы для улучшения качества работы очистных сооружений мы отвечаем, нам отвечают отказом и кормят завтраками. Потом не, надо потом поправить не замена, а хотя бы ремонт, ремонтировать нечего. Комплектующих. Ремонт да, Комплектующих нету. Сейчас на очистных нету. сооружениях Это. процветает воровство. Да. Вот. Сам начальник в этом замешан известен так, случай, вот. да. известен случай, когда в ночь на одну из смен пропало две воздуходуные машины, которые пришли после ремонта, обвинили в этом бригаду слесарей. Вот. Хотя они не могли это чисто физически это сделать, потому что они находились в этот момент, все были дома. Вот. Это ну, пропало да, в ночную смену. Машина тяжелая. Надо машина, перевозить. да, машины тяжелые. Каждая перевозить. из машин весит в среднем 6 тонн. Куда они пропали, так и не осталось а так осталось непонятным. Что еще сказать? Это ну мы что-то потом подъезжаем ага. Ну что, про аккордные работы, что еще мы скажем? Про, про аккордные работы. Про аккордные работы можно сказать, что э, нам обещали выплатить все аккордные работы до 31 января 2015 года, но ни одной выплаты не ну, было да, сделано. Было. Были Бля. выплаты только в конце декабря по одним из работ. На заседании суда были предъявлены работы, которые были уже оплачены. А которые не оплачены, были, было сказано, что их вообще э, не выполняла бригада слесарей. На суд были даны эти фиктивные бумаги. Они которые положены, были эти по работам. Выдали просто фиктивные заводские бумаги и все. Все, все, хватит пока что еще. сказать-то? Это там мы все смонтируем, подкорректируем как надо. Ну, то, что еще про... На проем поведения сказали, что еще как. Ну что, эту же ножи? Да, это же